Я всегда думал, что семья — это то единственное, что у меня осталось святое, что брат — это человек, который прикроет спиной в любой беде, что любовь — это когда ты готов отдать все, лишь бы ей было хорошо. Я ошибался во всем этом сразу. Меня зовут Алексей. Мне 32. Я родился и вырос в Подмосковье. В обычной панельной девятиэтажке, где стены тонкие, а соседи знают друг о друге все. Отец пил. Мать работала на 2 работах, чтобы мы с Сергеем не ходили голодными. Сергей — мой младший брат. На 4 года меньше. С детства я его защищал, когда старшие пацаны во дворе его били, получали от меня. Когда в школе учителя придирались, я шел разбираться. Я всегда был старшим. Всегда ответственным. Всегда тем, кто молчит и терпит. Когда отец умер от цирроза, мне было 23. Сергею — 19. Мать слегла. Я бросил институт. Пошел работать на стройку. Потом таксистом по ночам. Лишь бы оплатить ее лечение и чтобы Сергей мог доучиться. Он закончил университет. Получил хорошую должность в IT-компании в Москве. Купил машину. Снимал квартиру в центре. Я гордился им. Гордился так сильно, что даже не замечал, как он постепенно стал смотреть на меня сверху вниз. С Анной я познакомился 5 лет назад. Она работала бариста в кофейне недалеко от моей работы. Улыбалась так, будто весь мир принадлежит ей. Я долго не решался подойти, кому я нужен. Таксист с руками в мозолях и вечно уставший. Но однажды она сама заговорила первой. Мы начали встречаться. Она переехала ко мне в крошечную однушку, которую я снимал после смерти матери. Я работал еще больше, чтобы накопить на свадьбу, на кольцо, на нормальную жизнь. Она говорила: «Леша, ты мой герой». Я верил. Сергей часто приезжал в гости. Привозил продукты. Дорогие вина. Шутливо называл меня деревенщиной. Но я не обижался, он же брат. Анна смеялась его шуткам. Я радовался, что они ладят. Я хотел, чтобы у нас была настоящая семья. Чтобы все было по-честному. Свадьбу назначили на конец декабря. Хотели скромно, ЗАГС и ресторан на 30 человек. Анна настояла на девичнике. Традиция же. «Лёш», — сказала она и поцеловала в щеку. Я не возражал. Доверие — это когда не проверяешь телефон и не спрашиваешь, с кем она идет. Я доверил. В ту ночь я работал. Смена закончилась в 3 часа. Домой вернулся в 4. Квартира пустая. Холодная. Анна должна была ночевать у подруги. Я лег спать один. Как часто бывало в последние месяцы, она все чаще оставалась у подруг. Утром она пришла веселая, с легким запахом алкоголя. Обняла меня, все было супер.
Не переживай. Я не переживал. Я был счастлив. Через 3 дня все рухнуло. Мне позвонил Дима, мой старый друг со стройки, который теперь работал вышибалой в одном модном московском клубе. Голос у него был странный. Будто он проглотил что-то горькое. «Леха, приезжай ко мне. Надо поговорить. Срочно». Я приехал. Он молча включил ноутбук и показал видео. Съемка с камеры наблюдения клуба. Качество плохое, но лица узнаваемы. Анна. В облегающем платье, которое я никогда не видел. Сергей. Мой брат. Они танцуют. Близко. Слишком близко. Потом коридор с VIP-зоной. Она тянет его за руку. Он не сопротивляется. Дверь подсобки закрывается за ними. Дальше камеры нет. Но и так все понятно. Я смотрел и не чувствовал ничего. Только пустота внутри. Будто кто-то вынул все органы и оставил одну оболочку. Дима молчал. Потом сказал: «Мне сказали не показывать тебе. Но ты мне как брат. Прости». Я ушел. Не сказал ни слова. Дома я сидел на кухне и смотрел на обручальное кольцо, которое купил ей месяц назад. Дорогое. Последнее сбережение. Я вертел его в пальцах и думал: как же так? Я же все для нее делал. Все для них. Анна пришла вечером. Веселая. Как всегда. Обняла меня сзади. Поцеловала в шею. «Что-то ты грустный. Любимый». Устал. Я молчал. Она продолжала болтать о работе. О платье. О том, как ждет свадьбы. Я смотрел на нее и видел чужого человека. Все, что было между нами, оказалось ложью. Все, что я строил годами, пыль. Ночью она спала рядом, а я лежал с открытыми глазами. В голове крутилась одна мысль: почему именно он? Почему мой брат? Тот, кого я вытаскивал из любой беды. Тот, кому я отдал все свое детство. Всю молодость. Тот, кто знал, как сильно я ее люблю. На следующий день я позвонил Сергею. Голос спокойный. «Приезжай. Надо поговорить перед свадьбой». Он приехал через час. Улыбался. Как всегда. Обнял меня. «Ну что? Жених? Нервничаешь?» Я закрыл дверь. Поставил телефон на стол. Включил видео. Его лицо изменилось за секунду. Улыбка сползла. Глаза забегали. «Леха, это не то». «Что ты думаешь?» Я молчал. Просто смотрел на него. Он начал говорить быстро, путаясь. Мы выпили, она сама, я не хотел, это ошибка, один раз мы оба жалеем. Каждое слово врезалось в меня. Как нож.
Один раз. Ошибка. Жалеем. Я спросил тихо. Почему ты не остановился? Ты же знал, что она моя. Он опустил голову. Я не знаю зависть. Наверное, ты всегда был лучше, у тебя была Анна я. Зависть. Вот оно. Все это время он завидовал. Моей любви. Моему терпению. Моей жизни, которую я строил по кирпичику. Я сказал: уходи. Он ушел. Не просил прощения. Не смотрел в глаза. Анна вернулась с работы. Я встретил ее в коридоре. Нам нужно поговорить. Она сразу все поняла по моему голосу. Лицо побледнело. Леша, кто-то рассказал. Я кивнул. Она заплакала. Сразу. Громко. Театрально. Это было один раз. Я пьяная. Я не хотела. Прости меня. Мы же любим друг друга. Я смотрел на ее слезы и не чувствовал ничего. Только усталость. Глубокую. До костей. Ты предала меня с моим братом. В ночь перед свадьбой. Ты понимаешь, что это значит? Она упала на колени. Цеплялась за мои ноги. Я сделаю все. Я уволюсь. Я уеду с тобой куда угодно. Только не уходи. Я отстранился. Я уже ушел. В ту ночь я собрал вещи. Немного, пару свитеров. Документы. Старый ноутбук. Кольцо оставил на столе с запиской «Носи на здоровье». Я не кричал. Не устраивал сцен. Не бил посуду. Просто исчез. Выключил телефон. Снял деньги со всех карт. Уехал на электричке в другой конец области. К старому знакомому, который когда-то предлагал работу на севере. Анна звонила 100 раз. Писала. Умоляла. Угрожала. Потом сдалась. Сергей написал один раз «Прости». Я все понял. Я не ответил. Я уехал в Якутию. На вахту. 2 месяца там. Месяц дома, но дома у меня больше не было. Я снимал комнату у старухи в маленьком поселке. Работал по 12 часов в мороз -50. Там не думаешь. Там просто выживаешь. Прошел год. Однажды мне позвонил Дима. Леха, Анна вышла замуж. За Сергея. Я молчал. Они живут в твоей квартире, которую ты снимал. Я положил трубку. Внутри ничего не шевельнулось. Только пустота стала еще глубже. Я смотрю иногда на их страницы в соцсетях с нового аккаунта. Они улыбаются на фотографиях. Анна беременна. Сергей купил новую машину. Подписи «Счастье» — это когда рядом любимый человек. Я не злюсь. Злость прошла. Осталась только тишина. Иногда я думаю, а стоило ли молчать? Стоило ли исчезать без объяснений?
Может. Надо было кричать. Бить. Требовать ответа. Но потом вспоминаю их лица в тот день. Ее слезы. Его оправдание. И понимаю, слова уже ничего не изменили бы. Я живу дальше. Один. Без семьи. Без брата. Без любви. И иногда, в самые тихие ночи, когда мороз трещит за окном, я спрашиваю себя, а что, если прощение — это просто еще одна ложь, которую мы рассказываем себе, чтобы не сойти с ума от правды?